снова печь, барахли тут рублей не жалей. Сделай, парень, а то околею. Он в ответ: у меня этих самых рублей, и я тебе ими бампер обклею. Все заначки с зарплат в горле узком у вас, у меня же фиат, а по-русскому ВАЗ. Экономия купил за рубли, жигуленок, жигули, жигули. Кандидатскую я защитил без помех, всех порадовал темой отменной об этническом сходстве и равенстве всех разномастных существ во вселенной. Так чего же тебе хочешь, Мальборо Кент? Он не принял и этого дара. У меня, говорит постоянный клиент, он бармен из валютного бара. Не в диковинку, Кент, разберемся, браток. Не по вкусу коньяк и корка. Я снимаю штаны и стою без порток. На-ка джинсы вчера из Нью-Йорка. Он ручонки простер, я брючата отдал. Да чего ж я хитер, угадал, угадал. Ах, не зря я купил за рубли жигуленок, жигули, жигули. Но вернул мне штаны всемогущий блондин, бросил в рожу мне, крикнув вдогонку: мне вчера за починку мигалки один дал мышиного цвета дубленку. Я мерзавец, я хам, стыд меня грызет, сам дубленку отдам, если брат привезет. Ах, зачем я купил за рубли жигуленок, жигули, жигули. Я на жалость его да на совесть беру, к человечности тоже взывая, мол, замерзну в пути, простужусь и умру, и задавит меня грузовая. Этот ВАЗ, жигули, этот в прошлом фиат, я с моста Бородинского скину, государственной премии лауреат предлагал мне залом половину. Подхожу, скособочась, встаю, супротив, предлагаю: а хочешь в кооператив? Ведь не зря я купил за рубли жигуленок, жигули, жигули. У меня, говорит, две квартиры уже разменяли на Марьину рощу. Три машины стоят у меня в гараже, на меня, на жену да на тещу. Друг, что надо тебе, я в аферы нырну, и я по новой дойду до Берлина. Вдруг сказал он: устрой-ка мою не жену отдыхать в санатории совмина. Что мне делать? Шатаюсь, сползаю в кювет, все иду, нанимаюсь, Верховный Совет. Эх, зазря я купил за рубли жигуленок, жигуль, жигули, жигули.